Мне кажется порою, что солдат с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Дорогие саратовцы, поздравляю вас с Днем Победы! 9 мая – священная дата, праздник особой гордости и глубокого уважения поколению победителей. Наши отцы, деды, прадеды сохранили мир, спасли Отечество ценой своей жизни. В каждой семье помнят о родных, героях. Они доблестно сражались на фронтах и трудились в тылу. Мы не забудем о них. Уважаемые ветераны, низкий поклон вам за мужество, стойкость, за ваш героический подвиг, за все, что вы сделали для нас. Защитникам Родины вечная слава! С праздником, с юбилеем Великой Победы!